Я тебе не игрушка. Поиграла и бросила. Наигралась опять? Ты думаешь, я буду все время там на том самом месте, в той самой шкатулочке лежать? Соскучишься, достанешь, поиграешь вновь в эту лживую предательскую любовь. Я не вещь. Где положила, там не найдешь. Я не такой. Я не лошара. Не последний лох. В моих глазах правда, а не ложь. Я тебе не игрушка. Я тебе не вещь. Я тебе не плавающий и ждущий крючочка в речке лещ. Я человек, у меня есть сердце, у меня есть глаза, у меня есть уши, чтобы слышать, есть душа. И все, что я слышал, видел и чувствовал от тебя, не было правдой на этой лживой земле. Я тебе не игрушка. Мной не поиграть. Ты не сможешь более мной помыкать. Я тебе не вещь, чтобы пользовать. Я тебе не кошелек. Я тебе не океан терпения. У каждого счастья бывает забвение. Так что, солнце мое, другого лоха ищи, а с меня, умоляю, не взыщи. Просто будь счастлива, да что хочешь, делай. Вот твой путь, а меня оставить в покое не забудь. У меня своя дорога, ты была школой, университетом точнее. Сейчас тебя стираю. Из контактов, из друзей. Все, что было, останется позади. А дальше меня ждет жизнь без тебя на пути. Иди, постарайся такого же доброго найти. Хрен найдешь. Сообщи, если есть такой же лох. Мне просто интересно ему руку пожать, похлопать по плечу, к сердцу прижать. Да нет таких. Нет таких мужиков. Нет таких, как я, который на все ради тебя готов. Я не говорю, что я вселенная, что мега-альфа-самец. Нет. Но у всего в жизни бывает конец. Обнимаю тебя. Не целую. Просто... Махшу ручкой тебе. Иди и будь счастлива сама по себе.